Девчонки, всем привет! Если вы подписаны на мой инстаграм, то знаете, что я участвую в марафоне Nail Art всея Руси. И сегодня я хочу показать свою интерпретацию дизайна для марафона. Кому интересно, как я создавала данный дизайн, или просто хочется понаблюдать за процессом, оставайтесь со мной. Еще хотела попросить, если вы смотрите данное видео, поддержите меня, пожалуйста, лайком и подпишитесь на канал, так как по статистике большее количество людей, смотрящих мои ролики, не подписаны на меня. Так я буду знать, что я не зря старалась. И можем приступать. Итак, я уже выполнила маникюр. Наращивание ногтей я сделала в прошлом видео. Ссылочку я оставлю внизу и где-нибудь в уголке прикреплю подсказку. Итак, я начинаю покрывать ногти в 2 слоя, таким темно-серым цветом с фиолетовым подтоном. Мне кажется, это очень стильный цвет в данном сезоне. Это гель-лак Fior номер 352. Перед покрытием, естественно, толкаю кутикулу. И можем приступать к дизайну. Начнем с дизайна на большом пальчике. Для начала я делаю направляющую листочка салатовым цветом и далее рисую очертания. Впадинки у листочка делаю на разном уровне друг от друга, так будет смотреться натуральнее и интереснее. И заполняю этим салатовым цветом весь листок. Отправляю сушить в лампу. Далее темно-зеленым рисую внутри направляющие снова и выполняю такие разнообразные волны. Они разные по размеру и несимметричные справа и слева. Снова сушу в лампе. Далее края листочка оттеняю ярким неоновым желтым, немного его тушую к центру, снова полимеризую. Теперь тем же темно-зеленым, что и рисовала серединку, рисую полосочки. Где-то по 2, где-то по 1. Тоже лучше это делать несимметрично, так будет смотреться намного интереснее. Этим же цветом выполняю окантовку. Затем неоновым желтым делаю продолжение полосочки внутри темного зеленого цвета.
и рисую направляющую. После можно перекрывать дизайн топом без липкости. Сам листочек я после полимеризации глянцевого топа заполняю матовым топом и сушу, после чего выполняю белой гель-краской прорисовку. Теперь следующий листочек. Сначала бежевым цветом рисую направляющую, далее очертания листочка. Самая широкая часть листочка у нас у основания. После того, как нарисовал очертания, этим же цветом заполняю весь листок. Теперь Теперь травяным цветом рисую продольные полосочки. Можете обратить внимание, что на краях листочка они расширяются, то есть выглядят как треугольничек такой узкий. Затем я, к сожалению, не смогла снять, но я сделала темно-зеленым цветом более узкие полоски на нашем салатовом, где-то 2, где-то 3. И теперь этим же темно-зеленым цветом, смешанным с топом, у основания я затемняю серединку. Именно в тех местах, где я выполняла вот эти зеленые полосочки. Теперь бежевым, которым использовала в начале, добавляю в него немного коричневого и затемняю серединку.
Теперь добавляю чуть больше коричневого и затемняю уже более узкую площадь. Снова можно прикрывать уже топом без липкости, а сам листочек по окончанию просушки я перекрываю матовым топом. Когда все высушила, делаю белой гель-краской прорисовку, и этот пальчик у нас готов. Я решила украсить маникюр также жучками в стиле росписи Татьяны Кошляевой. Жучков я нарисовала на большом и среднем пальчике, на среднем мы будем рисовать вместе. Для начала делаю каплю базой и на нее сажаю жемчужинку, это будет грудка нашего жучка. Попку жучка я рисую молочным цветом. Крылышки буду выполнять прорисовку гель-лаком ТНЛ, тоже молочный цвет, но с достаточно большим количеством блесток, за счет этого он очень густой. Теперь золотой гель-краской я делаю обводку попки и рисую лапки. Белой гель-краской также делаю обводку. Теперь уже можно сделать объемную прорисовку. Делаю это гелем. Он очень хорошо держит объем, чтобы после полимеризации гель не лип во время носки данного дизайна. Его лучше поверх перекрыть топом без липкости. Это перекрытие я делаю тонкой кистью. И на попке я еще нарисовала также сердечко. И только после этого перекрыла топом без липкости эту деталь. И на этом все. Такой вот у нас дизайн получился. Если вам понравилось данное видео,
ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!